Здравствуй! Я хотела бы показать статистику о том, как влияют ваши лайки и комментарии. Если смотреть на второе видео, то видно, что с помощью ваших лайков и комментариев ее больше просматривают, чем первое, хотя разница небольшая, также влияет длительность просмотров. Помоги мне, посмотри данный видеоролик до конца, поставь лайк и поделись с друзьями. Если у вас есть вопрос, история на данную тему, комментарии для вас всегда открыты. Также подпишись, если мое творчество заинтересовало. Спасибо! Мужчины, которые были изнасилованы женщинами, расскажите вашу историю. Я был в баре со своим лучшим другом и соседом по комнате, и его девушкой. Появилась одна из ее подруг, и мы все смотрели бой UFC. После боя мы пошли домой. Я выпил всего пару бутылок пива, но в тот день я работал, поэтому был вымотан. Мы приехали домой, я принял душ и лег спать. Проснувшись от того, что мне захотелось отлить, я услышал, что моя приятельница и ее подруга смотрят фильм или что-то в этом роде. Я вернулся в постель и уже засыпал, когда дверь открылась, подруга просунула голову и сказала, чтобы я хорошо спал. Я до сих пор помню ее забавный взгляд, когда она это сказала. Я засыпаю, и через некоторое время просыпаюсь от того, что она лежит на мне. Я говорю ей, чтобы она слезла. Она просто отпихивает меня и продолжает. Она была ростом около 5 футов и весом около 100 фунтов, мокрая, и она не была мне симпатична. Мой рост 6 футов, вес 220 фунтов, и я только что прекратил заниматься боксом после 15 лет, потому что мой доктор был обеспокоен возможным повреждением мозга. Я снова велел ей слезть с меня. Она сказала самую глупую вещь, сказала, что уйдет, как только я уйду. Поэтому я оттолкнул ее. Она начала плакать, спрашивая, в чем проблема. И как она знала, что я долгое время был холост, и я должен был хотеть этого бла-бла-бла. Мой лучший друг проснулся и просунул голову в дверь, чтобы посмотреть, что происходит, и его девушка была прямо за ним. Я рассказал ему, что случилось, и он, будучи чертовым Бэм, вытащил ее и отвез домой, не сказав ни слова. Его девушка осталась позади и спросила, почему я не остался с ней. Я сказал ей, что если еще раз увижу ее подругу в этом доме, то сброшу ее с балкона, мы жили на 3-м этаже, а она пойдет следом. После этого ничего особенного не произошло. Больше я эту девушку не видел, а подруга моего приятеля старалась избегать меня. Мой лучший друг стал допрашивать у нее каждый раз, когда она хотела пригласить к себе подругу. Пока я жил с ними, у меня больше не было проблем. Берегите свою дружбу. Когда мне было чуть за 20, я был в армии, расквартирован на Аляске. В общем, мы с приятелем пошли в бар в день Святого Валентина. Приятель познакомился с девушкой, они начали танцевать и пить, в итоге решили пойти домой вместе. Мой приятель привел с собой подругу, назовем ее Тина. Тина предложила отвезти меня домой. К сожалению, я был очень пьян. Оглядываясь назад, я должен был сам отвезти себя домой, но я этого не сделал. Я помню, как она очень агрессивно терлась о мое лицо и была очень груба с моими гениталиями. Я не знаю, использовались ли средства защиты. К счастью, моя машина была в кампусе колледжа, за пределами базы. Она высадила меня там, усадила на заднее сиденье, украла деньги из моего бумажника, ноутбук, очень хорошие наушники и обручальное кольцо, которое я купил для своей девушки. По глупости я запер его в бардачке, а не оставил в казарме. Я не помню, чтобы я так много пил, но, наверное, так бывает, когда ты очень пьян. Я помню, как сказал Тине, что у меня есть девушка, и показал фотографию, где мы с ней в Йеллоустоуне. Она все еще делала то, что делала. В конце концов, я вернул все, кроме наушников. Девушка знает все. Теперь она моя жена, у нас 2 замечательных детей. С тех пор я ни разу не напивался без жены или братьев. Абсолютное нарушение. Я не помню, чтобы я так много пил, плюс она была намеренно достаточно трезвой, чтобы вести машину и ограбить вас, в моем понимании заставляет меня задуматься, не были ли вы под действием наркотиков. В любом случае, мне очень жаль, что вы прошли через это. Я был маленьким, около 5 лет. Она заменила нашу постоянную горничную. Она укладывала меня в постель, снимала с себя трусики и садилась на меня. Позже в жизни я несколько раз рассказывал окружающим о том, что со мной случилось, и в то время как все думают, что то, что произошло, было испорчено и преступно. Я никогда не был утешен или на самом деле не чувствовал настоящего сострадания от кого-то за то, что случилось со мной. В результате я знаю, что я другой человек, чем большинство людей, потому что в детстве меня изнасиловала женщина.
И в этом смысле я всегда буду другим. Мне жаль, что никто не оказал вам утешения и сострадания, которых вы заслуживаете. Женщина пробралась ночью в мою палатку, завела меня и использовала, не надев презерватив. Я был на музыкальном фестивале с друзьями. Представьте себе много выпивки, кемпинг и веселье с людьми со всего мира. Однажды к нам зашла группа женщин, и мы немного поболтали. Одна из них сразу же запала на меня, и в течение получаса она неоднократно заявляла, что хотела бы заняться со мной сексом. Мне было около 20 лет, я увлекался легкой атлетикой и скалолазанием, поэтому был худым и потянутым. Я говорил ей нет снова и снова. Все мои друзья слышали, как я четко сказал ей нет. В конце концов они все ушли, а мы продолжили пить и легли спать. Примерно через час после того, как я забрался в палатку и уснул, я проснулся от того, что эта женщина сидела на мне сверху, а мой член был в ней. Она фактически пробралась в мою палатку, заставила меня напрячься и просто использовала меня, даже не надев презерватив. Не сочтите за сексизм, но эта женщина выглядела как отбросы трейлера, смешанный со всеми известными и неизвестными ЗППП. Я тут же отшвырнул ее и выругал из палатки. Патрулирующие охранники услышали шум и вскоре после этого вызвали полицию. Сначала она пыталась вести себя так, будто я хочу заняться сексом, но все мои друзья ясно дали понять, что я не хочу заниматься сексом с этой женщиной. В конце концов полиция неохотно забрала все наши показания, и женщину выгнали с фестиваля. Когда я сказал, что хочу предъявить обвинение, полиция в основном смеялась надо мной. Они сказали, что если я не подхвачу что-нибудь от нее, это не будет стоить хлопот. К счастью, я ничего не поймал, но все равно это невероятно хреново. Представьте, если бы роли поменялись местами. Я бы до сих пор сидел в тюрьме. Черт, чувак, если бы роли поменялись местами, ты мог бы умереть от того, что ее друзья объединились и вышибли из тебя дерьмо. Я подружился с женщиной и ее мужем из квартирного комплекса, в котором я жил, и у них были серьезные проблемы. Он был очень злым пьяницей, а она хотела сбежать. Они оба довольно часто приходили ко мне, но в этот раз она пришла одна, так как он уходил на ночь с друзьями. Я принимал много обезболивающих из-за автомобильной аварии, в которую я попал, поэтому я принял свою таблетку на ночь и сказал ей, что собираюсь лечь спать. Я сказал, что она может лечь на диван, но думаю, желание сбежать от мужа взяло верх, и через некоторое время я проснулся от того, что она сидела на мне верхом. Это очень смутило меня, так как она была очень привлекательной, и это было давно. Только задним числом я понял, что это была попытка начать что-то, что позволило бы ей сбежать ко мне и уйти от него, о чем она говорила в течение некоторого времени. По моим прикидкам, я снова потерял сознание, и в какой-то момент она ушла. Больше я ее не видел. Несколько месяцев спустя друг указал на ее некролог. Кто-то сказал мне, что она умерла от передозировки, но учитывая историю ее мужа, я всегда задавался этим вопросом. И по сей день я в некотором замешательстве по поводу всего этого. Было ли это изнасилование? Думаю, что в понятном смысле слова против моей воли, возможно, нет. В истинном смысле, без согласия, да,